Ты знаешь, мама, как везде здесь можно жить. Сначала страшно, но привыкли все живые. Здесь лают пушки, словно псы сторожевые. И самолеты кружат в небе, как стрижи. Ты помнишь, мама, я любил играть в войну. Теперь не так, не до игры, и все взаправду. Вдыхаем пороха тяжелую отраву и ходим в смерть, чтобы послушать тишину. Мне часто снится, будто я опять с тобой, зато потом, когда проснусь, бывает больно. Сегодня, мама, мы не пали в этой бойне. Я снова жив, не стал последним этот бой. Ты отмоли меня от вражьего огня, пусть я ужасно далеко. Ты рядом, мама. Держусь за нить твоей любви, держусь упрямо. Ты, мама, жди домой живым меня. Мамочка, передаю тебе привет. Я очень по тебе соскучился. Очень вас люблю. Скучаю по жене, по детям. Хочется видеть всех живыми, здоровыми. И чтобы был мир во всем мире. Собственно, все. Лена, привет всем деткам, семерым. Тоже привет. Все, жив, здоров, воюем. Все будет хорошо. Победим, скажи. Привет маме. Привет любимой жене. Все будет нормально. Все живы, все здоровы. Будет всегда победа наша. Привет всем славянским, кто знает. Ждите, скоро буду. Жив-здоров. Воюю.